31 травня у Лисичанську відбулася парадна нарада керівників служб та відділів міської ради. Обговорені прийняв участь народний депутат України Сергій Дунаєв. Достатньо складна ситуація у нас складається і в городі, тому що проходить стагнація І у нас в государстві. экономика немного затормозилась, и мы должны с вами целенаправленно, четко принимать для себя программы, которые должны идти не во вред, а должны идти на пользу развития наших территориальных громад. Поэтому мне бы хотелось, чтобы сегодня на совещании мы с вами обсудили ряд таких насущных проблем, которые касаются непосредственно и наших коммунальных служб, и предприятий нашего города, какие есть проблемы, что мы делаем, как мы собираемся решать и на каком уровне нам нужна поддержка для решения данных проблем. Я бы попросил, чтобы сегодня на данном совещании выступили представители водоканала, теплосети, ЖЭКов, чтобы правоохранительная система тоже посмотрела, где есть недоработки, взяла на контроль данную ситуацию и не только оказывала влияние на работу предприятия, а наоборот еще дополнительно могла бы чем-либо помочь. Это то, что касается структур, ну, которые связаны непосредственно с контролем коммунальных предприятий. Сегодня мы должны объединиться вокруг всех тех проблем, которые существуют у нас в городе. Я понимаю, что у нас достаточно сложная ситуация, но мы должны к ней подойти объективно. И что касается от меня, я Буду приймати всі усиля для того, щоб ришити по більшій степені проблеми, які є сьогодні у нас в місті. Головною темою наради був стан комунальних підприємств міста. Було підведено підсумки минулого опалювального сезону та обговорені плани підготовки до сезону 2013-2014. Про ситуацію у сфері водопостачання доповів директор міськводоканалу. доканалу настає рівні находится в критическом состоянии. Износ основных фондов составляет порядка 62%. Отсутствуют средства на проведение капитальных текущих ремонтов инженерных сетей, на замену физически и морально устаревших насусных отсутствие и другого оборудования с низким КПД. Такое состояние сети за собой высокую аварийность, потери воды, перебои водоснабжения. И вот в этом состоянии находятся городские честные сооружения, координационные насосные станции, которые построены на протяжении последних 17-50 лет. Из пяти комплексных очистных сооружений четыре требуют полной реконструкции. В условиях незапланированного сокращения объема производства и снижения платежеспособности основных потребителей доходов, получаемых предприятием, недостаточно для текущего поддержания обладательности по предприятия. При среднемесячном доходе 2 миллиона 400 тысяч гривен ежемесячная оплата за носители составляет порядка 2 миллиона 200 тысяч. Фонд оплаты труда с обязательными отчислениями 1 миллион 900 000. План затрат с начала года выполнен на 79,3%. Практически все предприятия города, а также население, не в полном объеме оплачивают оказанные им услуги по централизованному водоснабжению и водоотведению. В результате чего с начала текущего года дебиторская задолженность увеличилась на 815 тысяч гривен. Задолженность населения за оказанные услуги составляет наибольшей структуре общей дебиторской задолженности и составляет 66% несмотря на то, что положение финансового водоканала не очень, скажем, хорошее, технические службы все-таки продолжают работать. Есть ряд направлений, которые мы все делаем и будем делать. Для того, чтобы войти благополучно в зиму, нам много вопросов закрыть не надо для, для начала, но... Пользуясь случаем с этой трибуны, хотел бы обратиться Михаил Вович к вам и Андрей Леонидович, также обратиться к депутатскому корпусу, чтобы проник во все проблемы и выделить порядка 150 тысяч на закупку 8 насосов для того, чтобы в отопительный сезон наши тепловики были с водой, а граждане городов или сейчас в с теплом и водой в том числе. А ближайшими планами э, наше предприятие – это реконструкция собственными силами второго подъема, потому как это самый старый наша насосная станция. <реку> в продолжение темы работы міськ водоканалу Сергей Дунаев торкнувся темы ликвидации податкового боргу предприятия. На 12 миллионов гривен сегодня по разнице в тарифе налоговая задолженность ликвидируется. Над этим пришлось достаточно очень серьезно, друзья, поработать. Потому что просто так налоговая задолженность на сегодняшний день не могла быть ликвидирована. Для этого должно быть и согласие всех контролирующих органов. Другая проблема возникает. Энергетикам не поступили в разнице в тарифе эти деньги. Потому что нет механизма получения этих денег. Поэтому видите, как приходится сегодня лавировать. Если там пока не нашли механизм, мы едем, общаемся в органы налоговой службы. Для того, чтобы решить эту проблему, она тоже основополагающая, потому что большая часть водоканала, вы знаете, прекрасно находилась в налогом залоге. После этого нужно уже сегодня, как только произойдет разница в тарифе, выводить часть коммунального имущества из налогового залога. Далее на нараде обговорювались проблемы это планы теплопостачальной организации места. Самый острый вопрос у нас на предприятии ⁇ это, конечно, погашение долгов за потребленные энергоносители, природный газ, воду электроэнергию. На сегодня долг за газ с учетом прошлых лет составляет 123 миллиона. Значит, оформляем по мере возможности тарифную разницу. На 17,4 миллиона уже есть протоколы, подтвержденные территориальной комиссией. Из этих 17 миллионов предполагается 6,2 миллиона отдать долг водоканалу заводу, остальные 11 миллионов пойдут на погашение долга за газ. Долг населения перед предприятием составляет 44 миллиона. Хотя оплата и прошла за эти 4 месяца, составляет 87%. Но, тем не менее, рост задолженности идет. Прошло уже полтора месяца по окончанию отопительного сезона. Анализируя прошедший отопительный сезон, проведя гидравлические испытания после окончания наших трасс, значит, мы запланировали поменять ну, порядка 3 километра сетей. Значит, глобальная работа ведется у нас на центральной котельной. Идет замена коллекторов выхода из котлов диаметром 500 и 400. Вот, работа движется без задержек. Я думаю, что где-то через месяц у нас центральная котельная будет готова к отопительному сезону. После замены центральных магистралей мы перейдем к замене, конечно, внутриквартальных сетей. Материалы для этого уже все закуплены, в этом заминки нет. Подготовлены к отопительному уже 7 котельных у нас. Вот, на стекольном ведется замена теплотрассы к четвертой школе. На котельной РТИ готов уже один котел. Второй котел будут меняться экранные трубы, что тоже улучшит подачу тепла на микрорайоны. Народний депутат окремо зупинився на взаємодії комунальних служб, підприємств міста, контролюючих органів та депутатського корпусу як важливої складової роботи по забезпеченню життєдіяльності міста. Так на нараді було прийнято рішення про створення спеціальної комісії для роботи з неплатниками за житлово-комунальні послуги. До цієї робочої групи мають увійти представники комунальних підприємств, контролюючих правоохоронних органів, депутати. Я вас прошу, треба обіднятися навколо цих проблем. Вы услышали, что сегодня практически 17 миллионов задолженность это население. Это совместная должна быть работа. Я понимаю, что у каждого есть функция, но самое главное – это жизнеобеспечение города. Мне неприятно, к примеру, когда сегодня выходишь на улицу, и опять мы слышим только одно от людей. Сергей Владимирович, все хорошо, давление есть, 18 атмосфер, держим. Но пошли опять проблемы, потому что существуют порывы. Значит, эти порывы нужно закрывать и пересматривать бюджет развития, закупать на участок Березова магистральную трубу, которая идет на Лисичанск, проводить ремонтные работы и закрывать данную проблему, чтобы город был с водой, чтобы котельные тоже были с водой. Если вы услышали, сколько было потерь, более 50%. Когда я приступал к своим обязанностям, уровень потерь составлял 78%. Значит, 28% мы с вами закрыли проблему. Но еще нужно порядка хотя бы 25%, чтобы были наименьшие затраты по электроэнергии. Наименьшие потери. Вы сегодня одно единое. Проблема у вас одна. Энергетики отключат водоканал за задолженность. Следующий шаг идет любое предприятие. Система жизньобезпечення міста. У той же час народний депутат відзначив, що у роботі зі стягнення заборгованостей є категорії, які потребують особливого відношення. От якщо я ще раз услышу, що хтось відрізав від водоснабження, газоснабження, електроенергії від тепла ветерана Великої Отечественної війни, щоб ви знали, у нас их осталось воювавших 150 человек, будет будуть мати дело лично со мною. Далі про підсумки та плани щодо опалювального сезону звітували представники освіти та охорони здоров'я по тим роботам, первоочередним, которые необхідно провести скажем по підготовці зданій систем інженерних сітей. Требуется порядка 5 миллионов гривен. Понятно, что не в городском бюджете таких средств на сегодняшний день нет. Из бюджета развития в этом году выделено около 1 миллиона гривен на замену окон. Заменены окна на сегодняшний день за весенний период в четырех школах. Значит, это школы 18, 34 и 5. На сегодняшний день установлено 194 окна, то есть 4 школы и начаты работы по детскому саду «Скворожка». Кроме того, за счет бюджета развития выделенные средства на ремонт второго ввода электроснабжения школы 28 и выделенные средства на проектную документацию по ремонту кровли спортзала многопрофильного лицея, который находится в аварийном состоянии. Скажем, из проблемных вопросов две основные глобальные – это мягкие кровли и капитальные ремонты системы отопления. Но в целом из капитальные ремонты кровли и систем отопления общая цифра 3 миллиона 990 тысяч, то есть около 4 миллионов гривен. Опительный период 2012-2013 года, я считаю, мы прошли удовлетворительно, практически без сбоев. Значит, в прошлом году в основном за счет собственных усилий производились ремонтные работы и замена линий тепла и водоснабжения. В течение последних двух лет мы меняем изношенные линии только на пластик. Мы отошли от железных труб для того, чтобы ну, меньше затрат нести в ближайшей перспективе. В прошлом году освоили мы за счет средств городского бюджета 30 тысяч гривен для капитального ремонта линии горячего водоснабжения на территории детской городской больницы. Все остальное за счет собственных средств мы выполняли. Значит, проблемные вопросы. На 2013 год дефицит бюджета по коммунальным платежам у нас составляет 4 миллиона 646 тысяч. Но ну, с учетом всех проводимых мероприятий по энергосбережению и контролю, жестким контролем над этим, я надеюсь, что до конца года этот дефицит будет значительно уменьшен. Тем не менее, он все равно есть. По отопительному периоду 2012-2013 год мы рассчитались полностью благодаря городской власти. Мы здесь полное понимание находили. Все платежи практически погашены. Два основных проблемных вопроса, глобальных на сегодняшний день. Это котельная поликлиники города Приволя. Значит, там котельная времен доисторического материализма. Котел, который морально и технически давно устарел, вышел из строя. За прошедшую зиму 32 раза мы останавливали котельную для проведения ремонтных работ на теплотрассе. Наступний блок наради був присвячений роботі промислових підприємств міста. Так було відзначено, що на Лисичанському нафтопереробному заводі змінено власника. Наразі на підприємстві проводяться ремонтні роботи. Колектив продовжує отримувати зарплату. Про ситуацію на вугільних підприємствах міста розповів Валерій Ковшар. Ситуація в вуги на ви вже насишане, що складна. углі газова. марки сбыта не имели. После того, как Углегорская ТЭЦ сгорела, его вообще не стало. Поэтому мы работали февраль-март, грузили на склады, когда склады уже были заполнены. В апреле мы практически не работали по добыче, только 6 тысяч добыли. Это, естественно, и заработная плата, и платежи в бюджет в том числе, и в местный бюджет, поэтому... Ситуация была таким образом. На настоящий момент ситуация стала лучше, подписан тот пресловутый протокол, о котором много говорили около полугода с частными компаниями, которые являются владельцами электростанций, подписан между правительством и этими компаниями этот договор. И дело, ну, вроде бы, хотелось бы думать, что оно сдвинулось с мертвой точки. Во всяком случае, если лимит по отгрузке был в мае месяце 21 тысяча, он, конечно, не выполнен, выполнен на 80%, на 75%, но все-таки 17-18 тысяч мы уже отгрузим готовой угольной продукции на электростанции, и за них можно уже будет получить деньги. Дальнейшая разбивка июнь, июль, август, это около 32,5 тысяч, это уже тот объем, который позволит закрывать в первую очередь заработную плату, закрывать коммунальные услуги обязательно. Если мы будем работать в таком режиме, о котором я сказал, то, естественно, будет и больше фонд заработной платы, и, естественно, поступление в местный бюджет Лисичанска, ну, где-то будет на миллион больше, уже тогда сможем платить. Если мы выйдем на те цифры, о которых мы говорим, это 700 тысяч тонн по добыче, конкретно для города это вот будут вот такие цифры в месяц. Самое главное, что вы получили новое технологичное оборудование, за которое сегодня вам нужно рассчитаться, увеличить добычу, и, естественно, чтобы у вас была отгрузка. Поэтому хорошо, что меморандум был подписан, он был очень тяжелый, и вы это знаете. Приглашались практические металлурги и депутатские корпусы благодаря тому, что Юрий Анатольевич Бойко, вице-премьер, собирал и народных депутатов, министра Ставицкого, потом был ДТЭК в лице Тимченко, Кошелева и был в конце концов подписан меморандум который сегодня дает возможность отгрузки. Хотя, к сожалению, он сегодня не выполняется. Подтверждение ваших слов. Потому что по 1 мая к углю было подписано порядка 41 тысяча тонн, по маю месяцу выполнено 17. У вас было подписано 25, но вы сегодня идете в графике 17. Выполнение 75%. Продовжив промислову тему, виконуючи обов'язки голови правління Лисичанського склозаводу пролетарій. На заводі пролетарій зараз оба производства стоять, але вони не мертво стоять. Роботи продовжуються. Значить, і производство номер 1 і производство номер 2 ведет работы по модернизации этих производств с тем, чтобы увеличить количество выпускаемой продукции, тем самым снизить удельный расход газа. Кроме этого, на заводе Пролетарий создано несколько программ, точнее 5 бизнес-планов, для того, чтобы расширить и углубить тот ассортимент, который завод «Пролетарий» может вырабатывать. То есть одним из основных программ – это увеличение промпереработки. Чтобы завод «Пролетарий» не выпускал, так сказать, сырец, стекло, а готовую продукцию, то есть закаленное стекло, и другие виды стекольной продукции. Я встречался с первым вице-премьером и с куратором непосредственной программы Юрием Анатольевичем Бойко. Сейчас изыскивается механизм финансирования через банк на сумму 426 миллионов по заводу «Пролетарий» под программу, которую вы предоставили по бизнес-проектам. То есть это даст возможность увеличить В цілому об'єм производства предприятия ну раніше була у них на рівні 800 мільйонів. То збільшення пройде десь порядка до 1 мільярда 470 мільйонів. На завершення наради Сергій Дунаєв розповів про свою законодавчу роботу. Детально про це дивіться у наступному ефірі телерадіо Акцент.